Старт. Внимание. Ой, марш. Здравствуйте. Вот. Опа! Это лишняя отвязка. Ты ж не бросишь вот так в Ходи, проще. Ну что, зяблика? Ну давайте. Да, ребята. Зовут. За него. Попробуй. Она, я думаю, будет сильно соленая. Но вода, наверное, холодная, Толян. Просто такая низкая. Тебе далеко добираться. А там сколько сильно хуеет на месте? Что скажешь? Дальше к горлу подкатывается, да?
Мама. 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 Мадрид. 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 Вау! О! Ой. В 18 году от разрыва и пожаров подсняли вот куска. Нет, баба. Меня капелька братишка подогнал. Я пользуюсь им. Ложи ровно. До свидания. До свидания. Возвращайтесь.
Смотри. Колючка здесь, смотри, аккуратно.
самый странный поход. Поход велосипедами. Погнали. Мы из 19 километров на велике проехали 3. И то в гору, да? А обратно хотя вариант был спускаться